Последние новости из Туркменистана. Читайте нас в Телеграме и не забудьте подписаться. В Марийском вилаяте уже несколько дней слышны звуки взрывов. В городе Шатлык в некоторых домах повыбивало стекла. Источники Turkmen News выяснили, что военнослужащие уничтожили большую партию старых бомб. Началось все во второй половине дня, 4 декабря. Между первым, вторым и третьим взрывами прошло около 10 минут. Вскоре, с интервалом от 20 минут до часа, раздалось еще 4 взрыва. Утром 5 числа канонада повторилась. Жители Шатлыка забеспокоились. Звуки были очень громкими. В так называемом румынском поселке даже повыбивало стекла в некоторых домах. А в Шатлыке и в самом Мары стекла в домах дрожали. Местные жители сообщили, что работников некоторых учреждений, в частности школ, предупредили об этих событиях заранее. Но большая часть населения о планируемых взрывных работах не знала. По данным источников, военные решили вывести со склада при местной воинской части те бомбы, которые по истечении срока годности сами могли взорваться в любой момент. Их контролируемо уничтожили. Один из источников подчеркнул, что ликвидация старых бомб была осуществлена в преддверии визита Сердара Бердымухамедова. Визит президента ожидается в середине декабря, когда в честь Дня нейтралитета в Шатлыке состоится открытие новой мечети. Военные и местные власти рассудили, если какая-то из бомб случайно сдетонировала бы во время визита главы государства, то последствия были бы печальными. В Шатлыке находится крупнейший в Туркменистане склад боеприпасов. Арсенал перевезли туда после пожара на складах в Абадане. В июле 2011 года там произошло столь мощное возгорание и гремели такие взрывы, что зарево было видно в Ашхабаде. По официальным данным, погибло 15 человек. Неофициальные источники заявляли о более чем 1000 погибших. Городская застройка Абадана была серьезно повреждена. Поэтому решено было разместить опасные склады не в 25 километрах от столицы, а в Марийском вилаяте. Хотите сообщить что-то важное? Пишите нам в секретном чате Телеграма. Мы никогда не раскрываем свои источники и гарантируем вам полную анонимность.